Дорогие друзья, всем привет! На связи печник Константин Жужгов. И в этом видео я хотел бы попросить вас оценить уровень качества непосредственно моей работы. Покажу я вам несколько проектов. Начну с камина. Камин полностью резной, произведен из кирово-чепецкого кирпича. Начну я с отдельных деталей. Для того, чтобы вы увидели непосредственно само качество. Это у нас дровник. Дровник у нас полностью закруглен. Здесь у нас колонны. Колонны также резные. Для того, чтобы вы понимали, вся вот эта вот резка производится полностью вручную болгаркой. Здесь у нас дверца, зольник, здесь колонны. На этих колоннах будет лежать брус под старину. И здесь у нас вьюшка. Этот угол также закруглен полностью. Ну и какой бы ни был красивый камин, естественно, он должен гореть. Поэтому давайте мы с вами его зажгем. Вот, тяга у нас хорошая. Можно даже топить камин с открытой дверкой. Вот. Ну, затем покажу следующий проект. Включать.